Уважаемые друзья, всем доброго времени суток. Поздравляю вас с Рождеством и переходим к делам. Несколько недель назад я выпустил обновление торговой стратегии VR Smart Grid, запустил ее на удаленном рабочем столе на VPS-сервере и обещал, что периодически буду показывать результат ее работы. Помимо этого, на этом VPS-сервере работают еще и предыдущие старенькие версии, в которых были какие-то мелкие проблемки, плюс периодически я код торговой стратегии обновляю, оптимизирую под современные требования, под современные рынки, под текущее время, под текущие реалии. И в декабре, под конец декабря я выпустил версию, которую в одном из видео запускал. Помимо этого, зрители попросили показать, что происходит со старыми версиями, которые работают, какой у них результат. Вот этим мы и займемся. Напомню, торговая стратегия VR Smart Grid — это кладезь, это большой такой объемный инструмент, в котором я сконцентрировал 8 методов усреднения позиций, которые закрываются против тренда. Это торговый робот, стратегия, ее основное, там 90% кода — это вытаскивать убыточные позиции в небольшой профит. Вот, это основная суть. Помимо этого, стратегия еще торгует по тренду. Итак, давайте-ка перейдем. Сейчас я запущу свою программку, которая у меня запускает удаленный рабочий стол. Так, вот он, открывается рабочий стол. Здесь у меня работает 7 терминалов, можно еще в принципе 2 терминала дозапустить. И идем по порядку. Вот это терминал номер 1. У меня один подсвечивается, потому что это главный терминал, в который я кидаю торгового робота, а потом с помощью программки синхронизации раскидываю этого робота по всем остальным терминалам. Поэтому, чтобы не попутаться, вот я вам покажу сейчас. Вот у меня один, я сюда закидываю торгового робота в папку Experts, вот они, а потом с помощью программки синхронизации, у меня есть вот такая вот софтинка, я раскидываю робота по всем папкам, чтобы не заходить в каждый терминал, программ files, вот эти вот все действия не делать, я делаю таким образом. Итак, версия Smart Grid от марта месяца, там третья ревизия была. Видите, старенькая, видите, еще вот эти вот элементы наслаиваются на информационную панель. В новых версиях я уже переработал этот момент. Итак, здесь мы начали торговлю с 10 тысяч. На текущий момент баланс 11 тысяч 58. То есть почти за год 10%. Ну, такой себе результат. Я просто жду, когда торговый робот начнет делать какие-то ошибки, косячить, чтобы учесть эти ошибки в будущем. Ну и для наблюдения посмотреть, как проработает счет в год, за целый год. 10% за год, ну, такая себе. Так, стоять, это не за год. Это версии год. А торговый робот начал работать не в день выхода. 12 февраля. Здесь работала еще одна версия, я так понимаю, еще предыдущая версия. Честно говоря, я не упомню все. Да, 2520. Видите, комментарий. Работала версия еще 2520. Потом 2523 версия работала. 2533 уже последняя. То есть тут с февраля работало 3 версии на этом счете. Ну, поэтому вот как-то так. Для тех, кого интересуют такие настройки, возможно, настройки, от которых можно там что-то получше подобрать, вот, пожалуйста, смотрите. Что и как использовалось. Так, переходим к терминалу номер 2. Фунт-доллар. Здесь мы начали торговлю с 500. Текущий профит 1232, то есть больше 100%. Я, кстати, начал мониторить снова эти все счета в сервисе MyFXBook. На ссылке все это будет. Здесь версия работает 2533 и работает она с июня месяца, то есть за полгода
почти 100 там с небольшим процентом, 120-130%. Посмотрим такой отчет. Интересно, друзья, а вы вот в MetaTrader 5 используете вот этот созданный специальный отчет? Так, что-то он, вот репорт не обновляется. Сейчас обновится, откроется. Вы смотрите этот отчет, пользуетесь им или нет? Ну, в принципе, кривая баланса тут неплохая. Учитывая, что депозит $500, в июне начали 50, потом 280, 140, 200, 200, 120, 120. Такие себе консервативные настройки. Напишите, пожалуйста, в комментариях, пользуетесь вы этим отчетом? Нужно мне использовать этот отчет? Интересно ли вам именно здесь смотреть результат работы торговли робота? Или же не использовать этот отчет? Так, закрываем отчет. Настройки. Смотрим настройки. Тоже, возможно, кому-то понадобится. Тут, в принципе, на экран помещаются все самые главные настройки. Переходим к следующему. Вот этот счет, о котором... нет, это еще не он. Здесь тоже версия мартовская. Мартовская история. Начали с 500, профит 948. То есть почти 200% сделал торговый робот, что в принципе неплохо. А начал он работать также с февраля. Да, это почти за год. Ну, это уже такой средний себе показатель, в принципе неплохой. Самое главное, что стабильно. Не знаю, что тут по просадкам. Максимальная просадка показывает робот 40-57. Но здесь была ошибка в расчетах. И скорее всего просадка могла быть больше. Сейчас запустим View отчет, посмотрим, что он показывает. Ну, в принципе, тоже неплохо. С 500 100, 200, 30, 50, 100, 100, 30, 80. Такая сверхконсервативная торговля у него получается. Настройки. Вот с такими настройками он работает. Далее, следующий, 4-й терминал. Вот этот терминал, это как раз таки тот счет, за который просили показать, какой на нем результат, выжил ли он или не выжил, все последние вот эти росты, падения. Начали мы здесь с $500. На текущий момент баланс 50 622 доллара. Тут больше 10 тысяч процентов. Я, честно говоря, даже уже сбился, сколько тут. И торговый робот, в принципе, идет сейчас в своем цикле. Торгует робот по золоту. По золоту. Обратите внимание, что здесь очень дорогие пункты. То есть один пункт здесь стоит не столько же, сколько на других валютах. Тут на порядок дороже. И депозит $500 для торговли на золоте, торговой стратегии будет мало. Здесь, скорее всего, в результате какой-то случайности или ошибки, или еще чего-то произошел, ну вот просто в результате ошибки, потому что, ну, я сам не особо хочу верить в то, что такое может быть. Сейчас посмотрим еще View отчет, что он там показывает. Насколько я помню, где-то через 3 или 4 месяца торговли стратегии на золоте был вот какой-то момент бага, или я переставлял версию. Вот видите, и вот произошел вот этот вот скачок с 12 тысяч, он дошел до 12 тысяч с $500. Потом происходит резкий скачок, и уже с 12 получается 33 тысячи. И вот он идет и идет дальше. И в моменте equity доходило до 100 тысяч. Что-то тут не то. Так прям аж интересно. Equity. А сейчас показывает минус 24 доллара. Короче, вот, друзья, вот как-то так. Хотите проверить, поэкспериментировать сами, пожалуйста. Вот настройки. Вот с такими настройками. Важно здесь заметить, что я использовал процент, не конкретное количество пунктов, а процент от роста падения цены от предыдущей позиции 0,14%.
Новый бар часовой использовался с минимальным лотом, классическое умножение на 2, покупки и продажу вместе, никаких закрытий, виртуальный take profit еще использовался, закрытие части позиций и закрывает торговый робот по 40% от каждой позиции. Да, друзья, торговая стратегия Smart Grid, она не закрывает позиции целиком, она их частями загрызает, частями, для того, чтобы общий take profit всегда был максимально близко к текущей цене, чтобы, ну, быстро-быстро сгрызать позиции. Ну, в общем, вот такие оставшиеся настройки. Посмотрим, пусть работает, будем ждать финита ля комедии на этом счете, пока пускай работает. Вот, а это уже версия от декабря 2025 года и тоже золото. Начали мы с 500, вот с декабря, и заработали уже да, $1472. Профит 1543. А торговля здесь началась очень-очень недавно, 23 декабря. То есть, грубо говоря, 2,5 недели, и уже он дал почти 300% по золоту. Друзья, это очень рискованно так торговать, так работать. Я подозреваю, что это просто, ну, стечение обстоятельств. Важный момент. Вернемся сейчас к настройкам еще. 25-126. В последней версии я убрал вот это окно с настройками. Смотрим настройки. Тут пункты. 1000 пунктов. Увеличивать дистанцию на 10 пунктов с каждой новой позиции. Все по умолчанию. И выбрано умный метод усреднения. Smart. Smart с реальным take-профитом. То есть в таком режиме торговый робот анализирует различные варианты средних цен и выбирает ту, которая наиболее оптимальна для текущей цены, для текущих условий. И ставит take-профит именно туда. Далее, когда позиции закрываются, он снова делает такой анализ и снова закрывает позиции согласно умному выбору. И в новой панельке в окошке я добавил еще, проработал более качественную историю, чтобы отображалось. Вот сейчас выбран Smart Real, и Smart Real выбрал Max Min, то есть самый дальний, самый ближний ордер. Вот. По просадке максимально 36% было. Ну, я считаю, это очень грубо. И минус $722. То есть в моменте, если бы депозит был $500, то минус 722 это был бы margin call. Удачно был сделан старт системы. Вот так вот, друзья. Просто, ну, можно, конечно, поэкспериментировать, поподбирать настройки. Можно на центовом счете позапускать торгового робота. И я думаю, что можно что-то положительное из этого выжать. Следующий терминал. Фунт-доллар. Здесь мы начали с 500, текущий профит 541. И последний терминал евро-доллар тоже начали с 500, профит тут $3, грубо говоря. Но видите, торговый робот сейчас находится в стадии накопления позиций по тренду, частично какие-то закрывает. Здесь выбран усреднение всех позиций. А меня еще интересует вот по этому счету, где 50 тысяч, глянуть view отчет. Я открывал, смотрел, а сейчас... VPS работает 7 терминалов плюс браузер, походу, отжал ресурсов. То есть в моменте, видите, есть пересечение линии в обратную. Ну ладно, в принципе, если периодически наблюдать, можно вылавливать такие ситуации, какие-то позиции закрывать вручную. Это проценты. Так, друзья, последний какой там у нас 8-й. Подвис у меня VPS. 8-й терминал фунт-доллар, версия от декабря, настройки показать.
В последней версии от декабря 2025 года настройки немножко изменились, и изменился их порядок. Просто взять, скопировать или сохранить сет-файл вам передать так не получится. Тут нужно именно вручную их перенести. Тогда все будет так, как у меня. И вот евро-доллар тоже настройки. Вот эти последние три терминала, их цель, работа робота, подобрать настройки, которые позволяют стратегии хорошо, более-менее стабильно работать, подобрать настройки в режиме максимально приближенном к реальным. И использовать потом их на реальных счетах, ну и, соответственно, выложить их в архиве с торговым роботом, чтобы и вы могли эти настройки подогнать под своего брокера и под свои торговые счета. Если вы просто возьмете эти настройки и поставите на своем брокере со своими условиями, со своими счетами, скорее всего, такого результата вы не получите. Друзья, нужно думать головой. Как работать с этой стратегией? Самый главный момент — нужно разобраться, как она работает, когда открывает позиции, когда закрывает позиции, когда усредняет и какими методами усредняет, как она торгует по тренду и против тренда. Когда у вас в голове сложится картина, вы сами сможете поставить необходимые для вас настройки. Просто так взять авторские мои настройки, затулить и сесть на диван и ждать денег в банке, друзья, не получится. Работать все равно придется. Либо вы работаете тут, копируете цифры, ставите, экспериментируете, либо работаете в другом месте. Разница только в том, что за эту работу у вас есть возможность получать денег в разы больше, чем на какой-либо другой работе. Друзья, интересные торговые стратегии. У меня есть телеграм-группа, где есть вот этот торговый робот, это торговая стратегия, где идет обсуждение, где скидывают настройки, где люди делятся результатами. Можете прийти, почитать, посмотреть. Никакой рекламы, никаких спам-ботов, вот этих подпишись на 54 канала, а потом еще на 304 других канала, и тогда получишь доступ. Ничего этого нету. Вы зашли, можете почитать и спокойно выйти, даже не подписывавшись, не присоединявшись. Но если вам интересно, то добро пожаловать. Что называется, буду благодарен за подписку, колокольчик, лайки, вот это вот все. А также у меня есть еще одна группа, еще один канал, ну, группа с каналом, где желающие учатся разрабатывать торговых роботов, разрабатывать стратегии, программировать их, создавать вот нечто подобное тому, что я вам сейчас показал. Если вы хотите, у вас есть силы, желание, огонь внутри, порвать все вокруг, написать Грааль, добро пожаловать. Ссылки на группы, на все будут под данным видео. Благодарю вас за внимание. Еще раз вас с Рождеством. Успехов, здоровья, приятных сюрпризов вам в этом 2026 году. Благодарю за внимание. Всего хорошего.